31 августа 1987 года рождения. Приехал в Киев для, для работы. Временно не смог найти работу. Пошел на Майдан, познакомился с молодыми людьми. Познакомился с неким Хуйча, э, который мне предложил поджечь машину сказал, что за это платят 600 гривен. Мы пошли на Майдан, зашли в здание с часами, поднялись на пятый этаж. Нам там люди с масками передали перечень машин, которые надо поджигать. Передали нам 600 гривен, а также бензин и все устройство для поджога машин. После этого мы пошли, подожгли машину, Хуича удалось через... скрыться, а меня поймали. Мы, мы